Итак, вы счастливые обладатели новостройки или вторички, и ваша цель – навести порядок и уют в вашей новой обители. Первое, о чем вы задумываетесь, надо оштукатурить, покрасить и т.д. и т.п. Для этого вы будете нанимать подрядчика, скорее всего. Но если вы можете это сделать сами, респект вам, ребята, вы просто молодцы, если можете своими руками сделать ремонт и при этом ничего не отвалится, еще и будет смотреться классно. Но если все-таки вы пошли по пути привлечения сторонней силы, то Поспелов и компания Кредо Юриста рекомендуют вам обязательно сделать эти 3 шага. Шаг номер 1. Заключайте договор. Это нужно просто для того, чтобы все понимали, сколько что стоит, что обязан делать застройщик, каким образом будет приниматься работа. Второй момент. Обязательно контролируйте подрядчика, потому что если вы думаете, что он сам все сделает качественно, наверное, есть такие чудо-люди, над которыми не надо стоять и проверять, и показывать, где замазать шпаклевкой дыры. Но практика показывает, что подавляющая часть подрядчиков, не ощущая постоянного, скажем так, надзора заказчика, они просто расслабляются и делают, лишь бы сделать. Третий момент, наверное, самый важный. Не торопитесь принимать выполненные работы. Из своей практики скажу, что у подрядчика есть непреодолимое желание подсунуть вам акт, но не у всех, конечно. Бывают люди, которые реально сделают качественно, а потом предоставляют акт приемки на подпись. Но бывают недобросовестные ребята, которые сделали тяп-ляп и говорят: Родион, подпиши тут все хорошо, давай. И вот как только вы подпишете, вам будет значительно сложнее доказать, почему вы подписали акт. Ведь это означает что? Что качество работ не вызывает у вас вопросов, вас все устраивает. И это немножко осложнит ситуацию с судебными разбирательствами относительно качества, сроков выполнения работы. Если есть вопросы к Поспелову, просто позвони мне, я проверю твой кейс и подскажу тебе, как правильно решить твой строительный вопрос.